Все на панике, ветер в Италии, короче. Смотрят, мои курицы стоят на балконе, все, трое. Ну что там, курочки? А здесь вокруг просто реально, ну такая страшная ситуация. Смотрите все. Смотрите, здесь просто все. Смотрите. Смотрите на дерево. Внимательно. А мои девочки просто наблюдают. Они им просто пофигу вообще. Тут деревья рвутся, смотрите, деревья падают, рвутся. Ай, им пофиг. Зай, вам что, не страшно совсем, да? Не страшно, да? Не? Вы просто посмотрите на это все. Я не могу.